теперь мы можем приступить к украшению ленточкой. Помимо ленточки нам понадобится зажигалка, ножницы, линейка и полимерный клей. Начнем мы с того, что обрежем ленточку под прямым углом. И для того, чтобы она не сыпалась, прижгем край зажигалкой. Сейчас будем вдевать, и второй край уже будем в конце обрабатывать. Заводим нашу ленточку за стоечки, чередуя на одну и за вторую. Ленточка должна лежать свободно. Когда она сильно натянута, она не так красиво смотрится. Ну вот, доходим до конца. Последний виток. Внутри заправлять будем за соседнюю стоечку. То есть я оставляю чуть-чуть подлиннее. При этом можно помогать ножницами. Все, здесь хвостик незаметно. Я не подклеиваю, потому что всегда есть возможность заменить потом ленточку. И здесь хвостик практически не видно. Снаружи обрезаем точно так же, то есть оставляя немножечко расстояния за стоечкой, буквально 2 мм, чтобы можно было заправить. И также, чтобы краешек не сыпался, обрабатываем зажигалкой. И заправляем за стоечку. Все, здесь краешек тоже не заметен. Бантик будем делать объемный. Вот у нас осталась полоска размером 36 сантиметров. Также я краешки обработала зажигалкой, чтобы они не сыпались. Вот. И теперь из нее мы будем вырезать полоски 17 сантиметров, 13. И останется хвостик порядка 6 сантиметров для того, чтобы зафиксировать бантик. Все, когда полоски готовы, то просто таким образом складываем, ищем серединку. Можно вот таким образом здесь зафиксировать по центру. И складываем к этой черте бантик и здесь приклеиваем на полимерный клей. И аналогично делаем второй, поменьше. Это будет выглядеть вот так вот. И уже серединку мы потом в центре зафиксируем такой полосочкой. Теперь соединяем между собой два бантиками местами склейки. И последний этап, это нам нужно вот эту серединочку достаточно плотненько так вот приклеить. Для того, чтобы здесь не оттопыривалось у нас, то мы в серединочку капнем капельку клея. С обратной стороны можно налить по всей ширине, чтобы они приклеились, и потом склеить их между собой еще.
Все, наш бантик готов. Такой получился очаровательный. И теперь в том месте, где у нас было соединение ленточек, где мы заправляли, мы будем на эту стоечку таким образом приклеивать наш бантик. Когда наносите полимерный клей, то обязательно где-то минуту дайте ему подсохнуть. Тогда он лучше будет скрепляться с поверхностью. И плотно прижимаем. Берем две полоски. Лента у нас 2,5 сантиметра шириной. И для самого бантика лента будет длиной 17 сантиметров. Бантик будем делать вот таким образом. Ищем серединку. Сминаем. Прикладываем обе части к середине. Сейчас в этом месте мы их приклеим на полимерный клей. И затем будет серединка. Я покажу, как сделать вот такой бантик. В общем-то, его делать очень легко. Берем джутовую веревку, примерно 70 сантиметров в длину. Складываем ее напополам. И затем еще раз напополам. Находим серединку и завязываем обычный бантик. Если с первого раза он у вас не получится, можно развязать и завязать еще раз. Серединку сильно не затягиваем, она у нас должна быть свободная. Не нужно делать бантик очень аккуратным, он должен быть достаточно небрежным. В этом вся его прелесть. Выравниваем, чтобы слева и справа было у нас равномерно. Ну, все, вот так вот получается. Теперь будем приклеивать. Серединку вот надо приплюснуть максимально. Вот теперь с лицевой стороны наносим на серединку и немножечко захватываем краешки бантика, чтобы он не развязался. И прикладываем бантик, плотно прижимаем. И на последнем этапе нашу композицию украшаем кедровыми орешками.
будем делать вот такой цветочек из таких лепесточков. Я сделала образец. И в серединке будем делать пуговицу. Делать будем из трубочек. Будем вырезать полосочки 5,5 сантиметров и накручивать на обычную ручку. И склеивать мы их будем клеем полимерным. Будем использовать трубочки для плетения розового цвета. Из одной трубочки у нас получится 4 лепестка. Вырезаем по линейке. Трубочки должны быть одинакового размера, чтобы лепестки были ровные. Пока 4 вырезала, сразу буду сейчас их накручивать и склеивать. И дальше буду нарезать следующие. Накручиваются достаточно легко. То есть берем круглую ручку и на ней вот так вот накручиваем здесь, прижимаем. И так на ручке оставляем высохнуть, для того, чтобы лепестки были ровные. Здесь склеиваем клеем. Для того, чтобы клей схватился и подсох, используем прищепку. Ну вот, когда лепестки просохли, теперь мы можем их наклеить прямо на пуговицу. Вот я посмотрела, у меня 10 штук помещается. Так что сейчас буду капать клея. И вот так вот равномерно надо, чтобы цветочек получился ровненький. Все наклеиваем. Клея нужно наливать достаточно много. И какое-то время удерживаем, чтобы клей схватился. Главное, следим, чтобы клей не вышел за пределы пуговицы, чтобы здесь было красиво с этой стороны. Стараемся располагать симметрично. Все лепестки приклеены. Вот такой очаровательный цветочек получился. Они не очень хорошо держатся. Поэтому сейчас мы приклеим маленький кусочек картона. Любой тонкий картон возьмите. Все лепестки поправляем, чтобы они были на одинаковом расстоянии друг от друга. И плотно прижимаем клей. Так мы удерживаем в течение минуты. И теперь остается только приклеить его на корзинку.